Следующий году. вопрос о перспективном плане работы Совета. Значит, практически месяц работали комитеты, изучали, обобщали, советовались, изменяли. Можно я так вот сниму пока план? На ваше рассмотрение выносится проект плана. У кого есть какие-то дополнения, изменения? Принять за слово, пожалуйста, кто за то, чтобы данный план принять за слово, сло, правительство на предложенное правление? Кто против? Кто против? Нет, воздержал? Нет. Какие у кого будут изменения в предложенном В Принять в целом. Принять в целом. Есть другие предложения? Есть, господин Ройтман с возможностью в процессе работы <соцентричной> рады заполнять наиболее актуальными вопросами которые могут естественно возникнуть если не имеется ввиду а что у нас конце года когда мы подготовим отчет о работе завода как вчера возникло на городском совете правильно, таким образом кто за то чтобы данный план утвердить кто против? Кто воздержался? А не старого против? Спасибо. Один. Воздержался. Два. Решение принято. Переходим к рассмотрению следующего вопроса. С информацией по данному вопросу слово предоставляется в углу Елене Леонидовне. А куда вам выходить, как вам удобнее, Андрей? Ну, уже, когда было расширено заседание правления Андромаль рады при, при присутствии главы областного совета Сергея Ивановича Чернова, мы как бы этот вопрос обсуждали, говорили о том, что мы должны понимать, что в этой программе строения <свеч> и Мадерского Суспитства были заложены не только вопросы, в которых предусматривалось финансирование, но и совершенно бесплатные с точки зрения для областного бюджета моменты. А, поэтому, как бы, хотелось очень кратко, чтобы не занимать ваше внимание в такую жаркую погоду, остановиться э -э на тех моментах, которые были в программе выполнены, которые были не выполнены, и что предполагается. Ну, м -м, программа была рассчитана на 2012-2015 годы. На 2012 год, если вы читали эту программу, никаких заходов предусмотрено не было по тем... Э -э почти пяти месяцев 2013 года. Если вы смотрели, то всего объем ресурсов, которые были заложены в 2013 год, 1 миллион 315 тысяч гривен. Теперь по пунктам программы на прямом деятельности на вот западе программы, которые были. Существует пункт первый сборный сприятовых умов для деятельности до розыск института громадянского общества. Среди моментов, которые были заложены в этой программе, в частности, за обеспечение восприятия проведения громадянской экспертизы деятельности выходе влады, могу сказать, что э, здесь продолжилась общественная организация оплот за первые пять месяцев в Харьковской областной администрации администрацию единственная общественная организация с вопросами грамотической экспертизы. Это была э, общественная организация Охлод. Областной, областной администрации была оказана полное слияние проведения экспертиз экспертизы. Результатов громадской экспертизы до сих пор нет. Ну, регулярно проводится консультация с громадскими, с различными органами и структурными подразделениями областной администрации. Продолжается и уже проходит к концу процесс формирования громадских рад при районных державных администрациях. Хотелось также остановиться на том, что, если вы знаете, недавно, в апреле месяце, кабинет министров, секретарь комитета министров проводил большое расширенное заседание, семинар среди специалистов по внутренней политике, по тем, кто работает с общественными организациями, с общественностью Луганской, Полтавской, Судской, Харьковской области, проводили специальные тренинги, раздавались раздаточные материалы там для всех все были инструкции, как правильно проводить консультацию, громадские экспертизу и прочее, прочее, прочее. Очень большое внимание уделялось этим моментам. Также была предусмотрена презентация специального портала, который создан в поддержку суспильского глаза. Это очень анонимный современный портал, который может любой желающий как-то туда войти, зарегистрироваться и работать носить какие-то предложения, какие-то обсуждения, участвовать в формировании, в том числе, государственной политики. К сожалению, никто из Харьковской общественности, кроме э, Сергея Захарченко, не пришел. Да. То есть, ну, был не было больше никого в общественности, я имею в виду. Но он был, я говорю, никто, кроме вас, никого больше не было. Он может подтвердить, что он был один. Дальше, на чем работала в частности управление внутренней политики в первом квартале 2015 года, это работа над различными организационными моментами по так называемой постанове 1049, которая предусматривает проведение различных конкурсов, проектов и программ общественных благодейных, благодейных организаций, творческих и так далее. Ну, работа также это проводилась в... Согласно плану, но, к сожалению, по независимым от нас причинам, как бы пакет документов был приостановлен. Если вы внимательно читаете сайты областной администрации или другие новостные сайты, вы понимаете, по каким причинам. Ну, дальше как бы я особо останавливаться не буду, чтобы не задерживать ваше внимание, потому что там все вопросы в основном с финансированием. Финансирование, если вы знаете, областной администрации, ну, программа строительства развития Мадьяского в настоящее время не проводилась. Во время встречи с Сергеем Ивановичем Черновым Сергей Иванович высказал такое предложение, чтобы грамматика Рада и совместно управление внутренней политики обсудили вопрос Выбрали какой-то один самый, как говорится, нагальный значимый пункт, чтобы обратиться к Михаилу Марковичу Допкину и управлению финансов, департаменту финансов областной администрации о начале финансирования. Ну, если вы знаете, 21 мая было принято распоряжение главы областной администрации номер 194 о том, что в областной администрации теперь будет создан департамент массовой коммуникации, управление внутренней политики и связи с общественностью. В этом связи применяя свою деятельность и в течение двух месяцев следующих, как бы мы ликвидируемся, будет создан новый департамент массовой коммуникации, который начнет работать. Поэтому в связи с этим организационные моменты в связи с тем, что в самой программе с э, приемом суспильства основным канавцем записан на управление внутренней политики и связи с общественностью, но ну, тут логика как бы начинается другая, пока не будет создан новый департамент массовой коммуникации, только он тогда сможет войти с предложением э, на сессию областного совета, когда это будет уже структура юридическое лицо, он сможет войти к Коммунистическим соглашениям, чтобы заменить основного канал всей этой программы. И только тогда может начаться основное финансирование. Спасибо. Если есть какие-то вопросы, я могу ответить. Какие вопросы? Я я сказать, меня. Меня, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое за внимание. Информация предлагается принять в сведениях. Так? Не может быть, что-то А, Мастер. Что, да? Пожалуйста, пятому вопросу школьному предоставляется члену комитета Юрий Валентинович Пожалуйста, вот сюда. Слушайте, я достаточно много я не. Не, я порой не могу видеть такая я не думаю. Хорошо, я. В марте 2000. года уже показало, что состоялось заседание комитета по вопросам законности. Прав и комитетов комитета по вопросам жилище-коммунальной защиты прав потребителей. Mm -hmm. Это mm -hmm. Михаил Михайлович. Значит, и мы приняли на этих комитетах решение о создании межкомитетной работы, для, ну, на, комитет, начало, на комитете регионалиа, значит, о создании межкомитетной рабочей группы для выполнения двух комплексных программ, которые утверждены в Харьковской области по, опять-таки, сфере деятельности каждого из комитетов, и которые очень тесно переплетаются. Поэтому было принято решение создать такую группу и вывести на утверждение Громадской Рады кандидатуру Ивана Ильича Власа как руководителя этой группы. Потому что ну, один комитет – это защита прав населения, другая – защита прав